Всем привет, друзья зрители! Прошла неделя. За эту неделю мне вам показать, к сожалению, особо-то нечего. Почему? Потому что всю неделю я занимался подготовкой к покраске. К подкраске там, где я нашел ржавчину. Даже в тех местах, где это будет на кузове видно. И она работа такая, что можно целый день ковыряться, а эта работа нудная, тщательная, чтобы именно вычистить все это дело, всю эту ржавчинку, убрать, зашлифовать. То есть, пашешь, а показать-то в принципе нечего. Поэтому я думаю, что на следующей неделе мы посмотрим, точнее вы посмотрите, как все-таки я подкрашивал те места, где я нашел ржавчину. Ну а сейчас я хочу, чтобы предоставить вашему вниманию кусочек видоса, который у меня уже давно лежит. Его вставить некуда было. И, наверное, настало то время. Это лето 2018 года, когда я занимался со скрипом руля. И, соответственно, стал выявлять скрип, где когда делаем вот так он тык-тык-тык-тык делал. То есть искал эти проблемы. Почему так почему какие-то звуки посторонние. И нашел в определенном месте, и эту проблему решил таким образом. Что-то мне тут не нравится такая тема. Это все болтается, хотя я уже открутил, но так тут все болтается. Надо посмотреть и ликвидировать люфт. Зачем я это делаю. Снял с рулевой такой узел, который между кузовом и здесь выходит в моторный отсек. И тут были такие два металлических кольца. Вот из чего он состоит. То есть одна оттуда, другая отсюда, и создает такое уплотнение. По-моему, именно в них и это происходит люфт. Сейчас я одену на рулевой вал и посмотрю, так ли это. И узелочек этот мы тоже будем модернизировать, потому что таких колечек в магазине мне не нашли, и на меня так посмотрели, говорят, а что это, и чего это, и где это. Конечно, кольца металлические, они были не изношены, они просто так из завода люфтили, потому что следов выработки нет. Пришлось, как говорится, изобретать. Изобретать в чем? Если кольцо не разрезное, и у нас оно на валу уже шевелится, то есть можно что сделать? Это, я не знаю, может быть уже есть такие варианты, но это я тут сам уже придумываю. То есть это кольцо распилить, то есть тем самым дать регулировку. То есть можно это кольцо сжимать, и она на вал будет садиться так, как надо. Сидят эти кольца просто в резинке, без всяких там, скажем, стопоров и так далее. Они просто находятся в резинке. Погружаем их туда. То есть я распилил и одно, и второе, чтобы регулировать. Это уже понятно. Тыкаю. И оно уже там. Кольцо. Вал будет. Таким образом. Но вал не должен так делать. И ничего умнее, ничего я не придумал, как применить простой обыкновенный хомут. Хомут, то есть, если он у нас будет так примерно стоять сюда в моторный щит выходить, а это будет уже у нас в салоне. Берем и затягиваем хомут. Мы видим, что колечко сжалось. Хомут держится. Лучше, конечно, это делать все это на машине. Потому что поставил, рулем пошатал. То есть ли люфты. Как только подтягиваем, как только люфт прекратился, сразу перестаем подтягивать.
Ну, чтобы не передавливать, это совершенно незачем. Ну и, соответственно, второе кольцо таким же образом ставим. Конечно, конструкция, но, мягко скажем, оставляет желать лучшего. Если нельзя что-то более грубо сказать. Ну, не к херам конструкции. Вот так вот скажем. Ну, кто это все так придумал, я даже не знаю. Так. И пойду попробую, как это все это на машину ставится. Испытания показали, что вот эти части у нас, они являются конусные. И если затягивать хомут, то постепенно как-то что-то, и он начинает с этого с конуса сходить. Я сейчас сделаю что? Сделаю вот так вот его, заверну. И просто на карбароне слегка придам цилиндрической, ну то есть сделаю поровнее, чтобы было ровно, чтобы хомут не слетал. И вот придал я вот этому конусу более-менее цилиндрический вид. То есть хомут теперь не должен у меня соскакивать при его затяжке. Все это, конечно, нужно делать аккуратненько. В противном случае можно просто-напросто пойти за новой такой штукой в магазин. Так. Подтягиваем. Хомут у нас четко держится. И видим, что там разрезная, то есть разрез он уменьшился, то есть хомут сдавился. Это значит, что регулировка произошла, то есть она происходит. Вот. На следующий делаем то же самое. То есть хомут у нас в норме. И регулировочка вот тоже видно, что она произошла. То есть, но это все это еще надо делать прямо на машине. То есть мы отпускаем, одели все это дело, установили. Ну, разумеется, помазать все это надо. И уже рулем, когда качаем, пробуем, подтягиваем, чтобы здесь люфтов не было. Как только люфт ушел, все, да, достаточно. И теперь можем мы регулировать. Но голь на выдумке хитра. Что поделаешь, нужно вот, по идее бы сюда вообще так нормально подшипник поставить. Ну, хотя в подшипнике тоже есть люфт, он может отдавать в кузов. Но если подшипник через резинку, ну, наверное, это посчитали, что это дорого. Вот такая вот штучка. Я думаю, что будет работать и никуда она не денется. Пойду установлю. А потом посмотрим. Все, никаких люфтов. То просто было вот до этого, я вот так вот делал. У меня ты-ты-ты-ты-ты-ты. Сейчас все четко. Вот от руки все вращается. Видим, чуть-чуть даже хомутик, вот, то есть идет в натяжечку. Это допустимо, и это нормально. Вот такое решение. Ну, в данном случае мое. Может быть, оно уже было. Кто-то уже так делал, но я этого не видел. И разбирая вот это все это дело, как бы обнаружил вот такую тему. Вот. Далее. Кардан рулевой помазал. То есть шлицевую часть. Вот здесь вот. Вынул его, вытащил. Ну, не совсем. Он далеко выходит очень. И прям посмазал. И сейчас вот он просто как гидроцилиндр ходит. Вообще классно. Собираю и наслаждаюсь владением УАЗа Патриот, так скажем. Применение вот в таком стиле отверточки, она вам поможет легко одеть кардан на шлицевую часть. Несмотря на все, процесс идет, его не остановишь, победа будет за нами. На этом сегодня все. Всем удачи и всем пока.